в ожидании встречи с морем. Вот и начался мой долгожданный отпуск. Оставив позади утомительный перелет, мы приближаемся к выходу из аэропорта. Сквозь высокие стекла теплое утреннее солнце заливает все пространство. И невольно зажмурив глаза, ощущаешь приятную усталость. Плавным потоком люди с багажом подплывают к выходу. Как в замедленном фильме, я вижу огромные лапы пальм, лениво покачивающиеся от парения теплого воздуха. И вот прозрачные двери аэропорта расступаются, и нагретое солнцем марево обнимает нас жарким дыханием. Необъяснимая радость проникает в меня с каждым вдохом терпкого, сладко-соленого морского эликсира, который постепенно наполняет все мое существо. Местные жители, давно пропитанные насквозь этой радостью и привыкшие к ней, загадочно улыбаются нам. Словно поделившись тайной, они наблюдают, как природа и погода околдовывают и пьянят очередную порцию прибывших гостей. И как будто во сне мы садимся в уютные кресла автобуса и напевные восточные мелодии продолжают дурманить сознание. Монотонный спокойный рассказ гида о местных красотах усыпляет меня. Сквозь полуприкрытые веки я вижу, как за окном проплывают утомленные солнцем оливковые сады, тонкие свечи кипарисов и длинные темные тоннели дорог с приглушенным светом фонарей. Мелькание света и тени, словно смена дня и ночи, вводит в гипноз отяжелевшие взгляды. Поездка до отеля в укачивающем автобусе усыпляет совсем. И только мысль о скорой встрече с морем держит меня на плаву.